Нам морозы нипочем. Достаем свои дубленки, шубы и пальто и идем на мороз выгуливать моль. Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых. Зима, мороз, снег, а мы идем собирать подснежники. Какая бы погода ни была, а работу никто не отменял. Нужно идти. Всем хорошего дня и хорошего настроения!